О боже, что это творится? Прямо стучит труба. Сейчас объясню, что это такое. В данном коллекторе вода давит сверху штока, прижимая его к коллектору. И получается, он то прилипает, то отлипает от него. Из-за этого и скачки давления. А вот у коллекторов фар давление воды происходит на шток, отталкивая его от коллектора. И поэтому там регулируется точно. И получается, у этого коллектора тонкую настройку не сделаешь. То есть нормальный проход уже оставляешь, и тогда все хорошо при высоком давлении.